Всем привет, с вами Максим И сегодня мы будем гулять в эту игру Beam Engine Drive похоже ну, Сегодня мы будем ломать, эти типа крашер Это даже Beam Engine Drive Mobile Это на телефоне сейчас гуляю. Это прикольная такая игра Будем сегодня проверять подвеску ломать машину там. Что с ним короче будем делать Ну что, в принципе поехали И да, видите, подвеска золото, Классно вообще дуже. Это мне нравится тут в этой игре и подвеска нравится. Прикольная игра. Кстати, это на реке, мне просто рассказываю про эту игру. Просто снимаю, чтобы было хоть что-то сделать. Хоть до подвеска, те, нас, типа холмики. Тут тоже прикольно, можно подвести подвеска тут тоже прикольно работает подвеска то да. крутая игра все мы 841 Прикольный все Сейчас поедем на дробилки, Андо. Сейчас за рулем. Бородроб. Так сказать Везде. Yes, so. so. oh. Кстати, да, странно, что машина живая осталась. Ездить хорошо еще можно ну, просто гонять. Конечно, да, тут физика есть, но с логикой домой. Я бы машина после целого уже работает. Так, идем, так. идем. Да, на раньше капец, Память. машины еще якось гиды она в такие на пожило 100 процентов она таки такие он и под текстурой она О, а, прикольно угу. так давайте беру машину возьмем пример нож возьмем тут кстати, машина у меня за лицензией, мой взгляд, бомбер. Там эм... желтенько кара. Короче, да, трехи странные. Мы например, кара. У меня вот С, 05 пятка, 05. Пятка, не его. Хотя... пятка. Не его, конечно, под лицензию нормально написано. F50. F50 Raptor, но тут F50 просто. Флэш. Да, прикольно. 6 Из И... Супер. Место супер. Супер восемь дела. Ты воспитаю тебя дела. И ты супер. Ты самый тайки имею в виду. Машину. Про машину. Так, поехали те к основному всему уже поезду. ты хуже? Прикольно, согласна. Вот <coughs> такая машинка. У нас, кстати, ломается от одного у него врезал. Любимый этаж. Прикольно. Прикольно так получается. Блин, спать хочешь. Выходный. Ой, не выходный, а понедельник. Я в школу напишу. Мне мама приехала до меня из Бельгии. Я не три месяца не бачу. Тут она вчера приехала. Опять, конечно. Угу. Так, выбачь, ты там бубублик. У меня дверь закрыта, да и он хотел выйти, у меня бублик, кот назвать. Звать кот. Ой, нет. Капец. Звать бублик кота. Ой, давай, да, давайте поезд иду домой. Да О, Привет, поезд. Баба. Ну, наверное, пока. Не знаю. До речі, іще ще я збираюсь найдовгі відео викласти на 33 минути, там де я в, в театрі, і там дивився я виставу. Спочатку там щось орали, кричали. Це перша частинка відео, це там YouTube Shorts на 30 секунд, вроді би десь. Там, де дівки оруть і бігають. До Там потом выпустится видео на 33 минуты половину там каски. яку они поиграют. Самое найдовше видео будет так называться. Найдовшее видео на моем канале. Або не так. Я его давно запустила. Но мне казалось, что еще 6 часов останется. И еще, ребята, я с вами хотела обсудить, что типа, что с видео. По этим видео вы хотите... Зможете написати коментарі наприклад з ідеєю для мого каналу Я зроблю це відео і попробую ваш комментарій, який я виберу Як ідею. до Я ваше комент... коментарі там поставлю. Він там буде красуватися. На протязі всього відео, Він буде десь в гуку. да щось таке буде. Я не знаю, что мне снимать видео на выходе, по причине, что я не знаю, что мне снимать. Да их так долго не Ну ладно, ребята. Всем пока. А с вами был Максим. Всем